Шукада. Вот так вот ловить живца. Ребята, всем доброе утро. Значит, сегодня мы собираемся на рыбалку с Ахмедом Афифи. Едем очень далеко. Он нашел какое-то сумасшедшее место, где есть очень много рыбы. В общем, этот человек никогда не сидит на месте, он всегда что-то ищет, всегда. Говорит, я всегда в движении. Вчера они были на одном месте, наловили рыбу. Говорит, сегодня едем в другое. Там будет еще лучше. В общем, идти нам далеко. Идти, наверное, около 2,5 часов, может, 3. Не знаю, посмотрим по факту. В общем, ждите много интересного. Сегодня мы едем за трофеем. Абухмед, сабах хэр. Сабах фор. جميل ان شاء الله ان شاء الله توقعاتك اليوم لا ان شاء الله يبقى شغل عالي بقى باذن الله همسح يا رب سبب ما شاء الله عليها روسلان مورنينج وات دو يو اكسبكت فور توداي توداي وي غونا كاتش ا لوت اوف تروفي فيش اوفري ان شاء الله ليتس سي Ловим живца для хамура. Надо поймать штук 20 таких рыбок. Я что-то поймал. Это, наверное, не живец, что-то посерьезнее. Это что-то посерьезнее. It's something bigger. Шукада. Вот так вот ловить живца. What is it? Хамур? Еще? Фибра, ну не туговой. Там камкач. А, это химбайсайд. Босс, ну не туговой. Какой вот хамурчик. Первый пошел. Какой живой живец.
What do you expect? Let's see. Your line or mine, Alaya? Hamur. Nice size. Hamur. Oh, nice size. Hamur. Net for him. Net for him, Hamur. Net. Here. Net. He's there. Sorry, but just call me. Nice size. Nice size. Let's keep it. طلع حمور يا اخي انت مش لابس تيشرت الشعري؟ ها؟ ده الشعري تيشرت وايو كاتش حمور. Поймали мы уже три хамура больших. Наверное, 2 килограмма по 7 и 1 килограмма на 3. Ловим живца и сразу же его одеваем в этом же месте и ловим хамура. Как-то так. Такая интересная рыбалка, донная, больше донная. Ребята поймали на живца, а я ловлю на пилькере. Оставлю 20-граммовый пилькер, слов. Я ловлю на него. Так, будем продолжать. Careful, you know how to catch shark or no? Yeah. It will bite. Like this? Show me. Remove the hook first. From top of the head, remove it. Yeah. It has teeth. You have one more. Yalla, take it. Keep the line tight. The line is too thin. Huh? 1.2. Ahaha. I see. It's too strong. Will give you a hard time. Don't worry. Hamur doesn't have much about. Don't worry much about the camera. I'm shooting you. Get the fish. Just enjoy. Yeah, enjoy and get the fish. You bring us to new spot. Yeah? You bring us to new spot. Big. 1 second. Fancy drop, huh? We'll lose it. I told you we'll lose it. I see it. No, it's here. It's coming up. Coming up. Yeah. And yeah, take it. No, he bite again, I think. Yeah, more. He bite again. Fuck! It was Hamur. Drop. You catch small fish and then Hamur catch. I saw Hamur. Видно, конечно, размер хороший, но я ему купить. Мир говорит, ну килограмм 10, наверное. Я уже его видел. Так бывает. Ничего страшного, будем продолжать. Еще время есть. Baby Hamur, we must release. What to do? Today we are not so lucky. Still we release because this one is too small. Bring your mama. Bye bye. I stuck with you for too long. We hardly can swim. But it's okay, he's very late. All the time. And don't get busy with anything else except eating the hamur. Okay? It's too small for hamur. Why? Keep it down. You'll attack again. No. Обратно только что тащил по бурщика неплохого размера.
и обратно сошел. Это какая-то мистика, я не могу понять, в чем дело. Второй раз. Чего так? И леска была натянута. Просто тупо сошел и все. Поборолся, наверное, секунд 30 и все, и ушел. Ну что, будем продолжать. Small size. Small, small. Don't tell me you're the same small amount now. Maybe it's the same one, what you released no. before. Yeah. No, it's a little bit bigger. Nice, nice. This is how we catch hamor. This is how we hold. It's too dangerous to deal with the hook with your hand. You have to be careful. You're stuck. He's biting, yeah? You're not biting when you catch him like this, but I need layer. It's dangerous. Now we need the fishes out. Yeah. No, not like this. Yeah. Keep your line tight. Lazar, and try to get it in the minimum time. So try to make it faster? Yes. Don't worry about the line. Line will not cut. This is how yeah, it's not it's a big... Oh, it's a bit smaller. Yeah, smaller. Release. This one will... Yeah, we'll release it. Ah, small hammer. Ah, see, I will release. Oh, see, gosh. This one is very active. Very. It depends on the fish. Yeah, because previous was very lazy. Yeah. Ходим, мы ищем, уже у нас 2 часа дня, очень жарко, конечно, просто, как и в тот раз. И скажу вам так, как бы, ну, мне жарко, но я уже сознание не теряю, как в прошлый раз. Пришел к такому выводу, что человек такое существо, что привыкает ко всему. Но вот я сейчас, мы смотрим на градусник, температура такая же самая, 53-52 градуса. Ну, как бы, да, мне жарко, я весь мокрый, некомфортно, но я ловлю. В тот раз я просто сидел. Значит, пытаемся мы сейчас найти хамура. Как сказали ребята, должен он выйти уже под вечер, часа в 4. Сейчас его просто нет, потому что жара такая стоит. Типа он сейчас в камнях сидит. Хотя у Ахмеда только что был сход хорошего хамура на живца. Ну так, ну что, будем продолжать? Будем пробовать. One more. Nice job. It's bigger. It's bigger. Yeah. Okay, show me. Nice size. Так, ну что, попали мы на раздачу хамурчика. Начал ловиться хамурчик потихонечку. Уже 4:30, он как вышел, как говорится, на ужин, поужинать. Ловим на живца, на джиг, игнорирую джиг. Будем продолжать. Так, значит, сейчас буду ловить хамура на такую снасть. Вот такой вот грузик получается. Поводок длинный. И вот так вот рыба нацеплена на тройники. Вот так нацеплен живец. Опускаем на дно. И от дна на метр поднимаем. И ловим.
Я ловил на джиг, ребята ловили этой снастью, они уже по пару-тройку рыб поймали. И теперь, как говорится, моя очередь. رز يا عم رز ابص على المايه بس give him some time and then when it strike then you start the thing coming up coming up تعال صور شوف قد ايه العمورة بتاعتك صورت اللي عملته ده صورت كله عمورة بتفايت ازاي الله ما شاء الله الله اكبر انت وحش يا لو ضارب على الخيط بتاع احمد يا لا انت مجنون يا ابني بص قرب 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 يا احمد قرب ايه ازاي نفك الهاموره ثبتها من عينيها صباعك جوه ايش يا عفيفي حبيب قلبي صور الباشا مسك First time he catch him with an hand. Yeah, it's first time in my life. First time in his life. Come on, hand line. Big one. Catch big one. Slowly. Big one? Be careful because it's in the back side now. No, no, don't leave it go. Keep the line tight. This is hamur. Don't let it go. Now she's bitted the fish. Big one. Big size. Ребятки, вы видите, на что я ловлю? На донку. Какого я хамуров завалил. Да, вот это класс. Да, вот это вот настоящая борьба. Класс. Никакие джиги, никакие спинги не сравнятся. Короче, делаю я так. Опускаю на дно. И это дно где-то поднимаю, где-то метр. Все. И так вот держу. Когда оно начинает тянуть, уже секунд 5 подождать, дать ему захавать. И потом подсекаешь его на крючке. Вот такая вот тактика. Класс, вообще супер.
пока еще не стемнело. Будем отправляться домой. Нам еще домой полтора часа идти по темноте. Ладно, погнали, не будем терять время. У нас сегодня, как говорится, время сжатое. Но рыбки сегодня половили, конечно. Это, наверное, одна из моих лучших рыбалок. Может, даже самая лучшая. Такого количества рыбы я еще никогда не ловил. Будем ехать домой. Вот обязательно с вами поделюсь.